Алло, доброго дня. Алло. Да, да, да. Вы меня это? Да, я вас чую. Ага, це... Да, ну, я вам скину. скидали мне фотки. Да. Смотрите, вас зовут Влад. Да, да, да смотрите, что я вам хочу рассказать. Я понимаю, что никто не имеет права продавать число Любаша, э, кроме меня. Ага. Дуже богатый много краев, которые этим Но в то же время я хочу вас тоже, ну, как бы, чтобы вы понимали всю правильность ситуации. Часник может вырастать в трикутной, идеально круглой, четырехгранной форме. То есть как картопля, она же не может быть идеальной формы, вот именно в размере. В размере, в диаметре. Uh -huh. Разница в сортах идет по цвету, по листу, по, ну, есть такие наука помология, которая идет там на разных фазах развития, определяется сорт. Uh -huh. Поэтому я, ну, просто это так, чисто по-человечески, чтобы вы понимали, потому что потом вырастет у вас то, что вы купили у меня, вы скажете, что и я шахтаю. Да не, не, ну я понял, что вы же нашли эту любовь, что типа, из-за этого да, я да, же... Но я в то же время, в то же время я вам объясняю, я, сама форма, вот именно форма, что вы прислали угу. там четыре раза в луковице, они разные как бы формы, то это не имеет значения. Ну, то есть вы же сами понимаете, что там бывает твердая земля, бывает мягкая земля. Я как сформировала Честные луковицу свою, это уже другой вопрос. Вот как, как бы разные цвета, разные сроки созревания, разный лист, разная гульбочка, это все идет отличия отличие сортов. Ну вот ну, это тоже же... все время есть. Постоянно есть. Это, и... Ну вот я скажу, тут уже другое. И самое последнее, это внутреннее содержание. Любовь отличается, скажем так, внутренним содержанием от всех сортов, которые есть на Украине. Ну да, да, острота, например, да. Ну. Ну, прерывал острота вкуса и э, сухое вещество, и витамин С, и витамин В, и э, там еще куча всяких разных э, вещей, которые дают отличие от других сортов. Поэтому э, вы так себя настраиваете, чтобы э, получать однородный дон, однородный. Ну, угу. Ви получите після воздушних силі. Так, я це ж подивився ваше відео вчора, случайно, Ну, я бачив ще останні відео, а це побачив, що ви на семінарі розказували. по поводу воздушних сім'ян, що їх висаджувати на два роки. Типу ми чули про таке так. колись, але боялися думали, що це типу, ну, це для ледачих. А потім я послухав не, вас, і ви ж знайшли, типа, як цю любов, що ви точно не могли неправильно робити, і міжряддя 70, і ми рішили. Ми, угу. ми дуже багато поначалу, дуже багато теж чого не знали. Тобто, це 2000-ні роки, літератури ніякої, інтернету ще не було, телефону ще не було, так угу. як зараз. Ми, ми дуже багато теж робили ошибок. Эти ошибки мы потом в будущем, да, нам были как наш опыт. знал знали точно, что цыган нельзя рабы. Понимаете? И потом мы начали для себя отрабатывать технологию выращивания. Вся существующая на сегодняшний момент литература, как создана, ну, правильная литература, я, там и неправильная литература, как создана, она, в принципе, начиналась от нашего хозяйства. Uh -huh. То есть, поначалу, дуже много людей и с институтов, с Академии наук, все ехали к нам, и мы слушали ну, то, что мы им рассказывали. <гум> Понял. Понимаете, тут много... Багато... И для себя мы начали постепенно понимать, потом сотрудничество с институтами дало какой-то результат. Мы Поэтому... договорились. Воздушку только на двухлетний цикл. Если ее садить на зубку, а потом выкапывать и потом обратно садить, это вообще, я считаю, ну вообще нельзя делать. Угу. Почему? Потому что это промежуточный материал посадочный, когда мы его выкапываем, приобретаем дуже много всяких заболеваний. И это дуже погано на будущее. Вроде угу. бы первые года и ничего, а на будущее это превращается в кошмар. Хорошо. Тому, угу, да. э это уже как бы совместная наработка с наукой, что правильное выращивание идет или зубком, то есть мы уже сформировавшуюся луковицу делим на зубок и высаживаем себе, или же, но, репродуктивного растения. Сейчас, к сожалению, у нас всех репродукций у наша все Работа осталась в оккупации, мы uh -huh. выехали оттуда без ничего, поэтому мы все это начинаем нарабатывать. У нас есть репродукция, но не все виды репродукции, uh -huh. поэтому, скажем так, выращивать чеснок, uh -huh. Ну, в принципі, робота непростая. Ви, мабуть, вже виростили, ви вы побачили, що да, да. в будь-якому хозяйстві, який починає. 70, 70 соток я вилами есть. копав цей год, його. 70 соток вилами. Так що Ой, я в курсі. Боже. Я 6 неділь копав. Шість неділь у мене кстати, є ютуб канал. Я просто хотів би про вас розказати людям. І через те ну мене дуже тронуло іменно ваша історія за Любашу. Я думаю, що Любаша це кимось неізвісним найдений чесник. А потім побачу іменно вас і що ви живий чоловік стоїте і розказуєте про нього. І що ви продовжуєте свій труд і через те, тіпа, ну з вашого розрішення, я б хотів би показати людям е, про, чистий часник. про чистий часник і що треба придержуватися чистоти сорта, то, якщо хочеш це. І через те ми хочемо його оцей не несмотря на події і е, возродити ну, нормальну любовшу. Бо ми саме начала хотіли її посадити. А нам поприсилали ну, всяке сміття. Через те, отак вас можливо, буде да, замовити тоді повітряну цю бульбочку. Так, так. Да? Так, так, а, так. І ну, на гектар мені треба десь буде. Ну я вам потім напишу, як у мене тільки гроші з'являться. Я сподіваюся, я вспію до того моменту. Ні, ну смотрите, на гектар вам треба десь в районі 25 п'яти кілограмів. Ага. То есть изначально вы должны понимать, что на гектар высаживается чеснока сорта Любаш. Я не буду говорить за остальные чесноки, я буду говорить за да, час. Да, да. Высаживается в районе 220 тысяч посадочных единиц. Ага. А за кем Миша я Хоть зубок! А раз, зубок. Uh -huh. хоть воздушные семена, и при любом междуряде, то есть uh -huh. может междурядие быть там и 37, и 45, и 50, и 70, только вы uh -huh. в ряду будете ложить, ну, там меньше, там больше. Uh -huh. То есть, если на 70, то вы в ряду, и там ложится до 18 штук. Хорошо. Uh -huh. На погонном метре. А если у вас на 45, это там 12-14 штук. Uh -huh. На погон... Но в любом в случае вы должны в общем на гектар положить 220 тысяч посадочных литров. Ага. Это является самый оптимальный э, вариант. Можно чуть увеличить, чуть до 250. Это можно, если есть хорошие поливы. Вы знаете, что вы будете хорошо удобрять, и это все будет нормально. Угу. Если же чувствуете, что у вас не будет влаги, значит, надо сократить. Там до 200 или 280 до, до 180 тысяч до 180 тысяч. Uh -huh. То есть при нехватке влаги очень сильно быстро уменьшается урожай. Поэтому как бы изначальное требование в количестве посадочного материала на одном гектаре. Uh -huh. И в подготовке грунта. Вы должны уже высадиться до 20 вырезня. Ага, понял. Э, uh, Хорошо, и хотел спросить... То есть вы уже должны начинать сейчас готовить грунт, потому что времени осталось дуже мало. Понял. А, uh, І хотів спитати uh, за діління оці Реп... uh, таких первих, других, третіх репродукцій, типа, не существує, виходить, а ви кажете, є діління. Да, е, правильно. Репродукция обозначает, слово репродукция а -а. Е, ну как бы его полное обозначение. То есть это сначала делается добор. Я там с поля 10 гектаров отбираю 200 луковиц вместе с воздушными семенами. Это mm -hmm. называется добор. Потом мы сажаем из них, получается там пища, получается то базовое растение, рассадник размножения первого. Потом то базовое растение... Другого рока, потом базовое растение идет, мы увеличиваем это. И каждый год, первый раз, мы делаем добор, второй раз мы тоже выбираем то, что нам нравится, что нужно, что идеально подходит подсор, а уже потом делаем прочистки. То есть с поля, когда у нас оно уже выходит там на гектары поле, мы делаем прочистки. Заходим на поле и вычищаем его от тех растений, которые нам не нравятся. Угу. И потом аж на пятый год появляется суперэлитр. Mm -hmm. вот, вот это называется репродукция, mm -hmm. а деление, ну просто деление, да, оно тоже полезно, да, это очень хорошо, мы получаем более идентичные рослины, более ровные рослины. Почему? Потому что оно вырастает, два года растет в земле, оно ложится так, как надо легче, вовремя всходит так, как надо взойти. И вровне, вовремя отсыхает, так как надо ну, на выкопку его выкопать. Угу. Тут как раз весь процесс стабильности того, что ну, растение живет той жизнью, какой должно жить. Не так, угу. как мы нам хочется. Ну, посадили, скажем так, уверенность нехорошо, не посадили, посадили в жопу. А то и в у некоторые садят. Поэтому, ну, тут, понимаете, и как? Оно в своей стихии находится и растет так, как ему надо расти. Понял. воздушные семена это ну, этот метод достаточно хороший но им нельзя получить максимального урожай. То есть максимальный урожай что был на нашем сорте это при Балте 23 тонны с гектара ага. в украине этого никто не заработал, и мы тоже этого не заработали. у нас самая большая там урожайность была 14 тонн с гектара ага. сейчас что мы ездим по украине мы больше 7 тонны день не бачили урожайности ага а на юге Украины, там, где, ну, где мы жили, там ну, уже как бы все мои партнеры, те, кто занимался с нами вместе, как бы поддерживали наш сорт, сотрудничали с нами, мы с ними, они с нами. Там уже ну, как бы нормально было от 10 до 14 тонн, в зависимости от года, в зависимости от там, всяких, всяких, всяких условий. От 10 до 14 тонн это уже было нормально получить такой урожай. Здесь я пока без таких урожайностей я не бачу. Ну, то есть вот запад Украины, центр Украины и север Украины. Хотя в этом году, там, по Виннице уже есть результаты такие, ну, серьезные отчеты, там в районе 9 тонн с гектара. Uh -huh. Ну, это так, вкратце. Чтоб вы понимали, я просто вам набрал из-за того, чтобы вы вот так сильно внимательно отнеслись к форме луковицы. Ну От це я спитав іменно конкретно людина, яка розбирається. Мені це показалось. Ну типа, странним трохи. А, а так насчет цього я ще плюс-мінус. А насчет різності пагонів, там воздушки. У мене є ця повітряна бульбочка, максимальний розмір 15 міліметрів. Я не знаю, що це воно таке. Ну якась мутація пішла, і одні стовбури там висотою там пів метра, а другі там більше метра. Тобто, Той такі разнобої йдуть. Через тая и шайплюс, и за луковицу, это уж чесночная самасперта. Смотрите, еще есть... Мы постоянно это прочищаем. Это же называется как раз и прочистка. На любаще, именно сорту, периодически в небольшом проценте возникает вот эта воздушная кульбочка, кучерявая такая, там их 7-8 штук, но очень крупная А, да, да, да. Это считается брак. Мы это сразу выкидываем все. Но они все равно появляются. ДНД появляется. Ага, это брак. Там один, полтора процента. Это брак, да. Это... Сразу надо выкапывать и выкидывать посадкового материала. Угу. Понял. У нас идет две прочистки. Первая прочистка перед началом выкидывания стрелки, и вторая прочистка перед сбором воздушных семян. То есть мы заходим на поле идем по рядку, по каждому рядку, на любом поле, пускай это 9 гектар, там 5 гектар, 3 гектара, разницы нема. Но все, что не соответствует э, сорту, это сорт. Он периодически... Э, э, ну, все Мутирует. Эти сортов, да, будь они не мутируют, они перерождаются, идут, перетворяются на другую форму. Это идет медленным процессом, иногда быстрым процессом, но для того, чтобы нам сорт держать в сорте, в чистоте, нам надо вести типа, вот да? эту работу да, через репродукции проводить. Угу. Все остальным в Украине никто этого не делает, я знаю на 100%. Ага. Почему? Потому что это долгий срок и очень сложно, ну, и никто не хочет так сложно идти к своей цели. Ну, это це я могу, Только, да. Мне нашим... вот через это и понравилось. Понял. Только в нашем предприятии церобылось, но, к сожалению, я скажу, всю эту работу у нас забрали орки. Ну, Нам все понимаю. приходится начинать сначала, с самого нуля. Mm -hmm. У нас уже есть вот, на сегодняшний день у нас будет четыре вида репродукции, то есть будет тобор будет два до базовых растений, одно уже базовое. На следующий год у нас уже будет 5 видов репродукции, а -а -а. то есть мы, мы мы все это возрождаем. Ага. А делений всего три, да, у Любаши получается? Ну, деление... Как, в каком смысле деление? Ну, ну вот это же вы сказали, деление происходит, то есть до одной зубки. Ну, деление хоть раз. Вот, но самый лучший результат, если вы возьмете, там, допустим, ну, супер -элиты, или первая репродукция, или другая, или третья репродукция, разницы нема. Ага. Но самый наивысший результат вы достигнете при втором и третьем делении. Если вы пропускаете через воздушные семена, ага. то на первый год У вас буде вражає Хотів У нього купить його е, однозубки. Е, він якусь росте. Може, ложної, може, Ну Він сказав, що там 45 е, міліметрів. Типу. От, і... А це я дожен був у нього купити ну, ж... і передоплат... е, Ну, Там до 300 гривень. От, ну вона ж велика, її набагато і не вийде. Ну ви ж самі подумайте, посчитайте. Обыкновенную бухгалтерию, просто угу. что, привед... чему приведет такая покупка. То есть вам надо будет два года работать, чтобы отбить эту деньги. Ну да. Ну получается вот так. Просто да. А первый год у вас вообще будет просто, возвращаете вы свои деньги. Но вы же будете потом, тебе вам надо размножать, и вам надо это... Идти да, как да, да, вот это же прикол. Вот. И поэтому, получается, на второй год переходит эта сумма денег, как бы, которая вам чисто по бухгалтерии, но ну, никак не вяжется. Это одно. А второе, еще раз говорю, что при выкопке однозубки мы приобретаем во время хранения кучу проблем. Первое, это заболевание грибковое, второе заболевание вирусное. Угу. Мы себе делаем на будущее только хуже. Мы так, вот таким методом ну, можем подойти, как Испания. В Испании вообще не выращивается чеснок каких-то частных предприятиях и там выдуманных, продуманных на, на… там очень строго посадочный материал, там все выращивается через инвитро. Mm -hmm. То есть делится на клетку, потому что все завирунусовано. И первые там два-три года там есть вирусы, но не в таком количестве, это через инвитро, это очень дорогой посадочный материал, это раз. Во-вторых, там пять лет работы его над ним, вот как мы ведем на репродукции, но ну, мы его очищаем, просто нас держим. А от вирусов мы его очистить не можем. Если мы эти вирусы приобретаем, то мы делаем себе только хуже. И вот в первую очередь эти вирусы приобретаются при э, размножении чеснока через воз... одну зубку, выкопанная земля. Если у вас семена остаются в земле, там нет этой проблемы. Есть, но она минимальна. Угу. А если мы его выкапываем, держим в складе непонятно в каком. При непонятных температурах мы эту кучу проблем приобретаем, потому что это молодой организм. Это промежуточный посадочный материал. Понятно. И он не может бороться со всем тем, что тут находится. Это как маленького ребенка взять и кинуть на базаре, на площади, на базар, и сказать, там, доживи до вечера на целый день. Да, да. Поняв. Ну, це з ваших уст це, ну, більш понятно, тому що е, всі люди кидаються на однозубку, і я в тому числі кинувся. І оце ж залог. Це страшне. Я, у, мене вже, у мене вже сил нету боротися. з цим. Так дивіться, я, я 70 соток посадив, іменно ж якраз однозубки року. На е, 70 соток, і це десь порядка 70 тисяч е, був посадочний матеріал. І я прогорів повністю. Єдине, там на Чорнозьомі вродило нормально, а то все остальне менше, ніж я посадив. Просто хлам повний. Через те мене іменно це тронуло іменно чистота сорта, і оце ваше відео якраз попалося. Я нужен був. Я вже залог скинув тій людині, а потім написав, що я вже брати не буду. Тобто я після вашого відео. І залог скинув, але він вже улетів той залог. То есть, ну вы поняли, Но с какими это людьми это я дело. Сейчас там в Днепропетровской области, здесь выращивается, э, ну я не знаю, в районе 10 гектаров однозубки. Угу. И это расползется по всей Украине, Очередное шахраи взялись за эту работу. Угу. То есть они в том году высадили 5 тонн однозубки, то есть воздушки. А, в Днепре, а да. да? В Днепре? Да. Я знаю, может Виктор, может Виктор его звать. у него еще свой собственный сорт Иран, по-моему, и этот Ирэн мне тоже... Да нет. Не? Это не он? Нет. У него очень много гектаров. Нет, нет это гектарей. Паращенко, Паращенко. Ну, другого вида шахрай, тот просто присвоил себе новое название написал. Ага. А, Выращивают, можно сказать, псевдолюбашу, просто не ведет, он с ней никакой работы не ведет, и у него получается, что... Ну, это очередной вид шахрайства. Ну, я понял. Он зарегистрировал сот, не имея на этого никаких, блин, вот вообще никаких... Прав. Даже моральных прав, понимаете? Не то, что там, а моральных прав. Mm -hmm. Так что Ирен, это Ирен, Любава Тавринска, Добрыня. Ну, тут все, что зарегистрировано после 2012 -го года в Украине, Uh -huh. Это все имеет отношение к Любаше. Они все пытаются там объяснить это дело, ну, как бы, что это клоновый отбор. Но Любаша настолько сильное растение, какой бы клона не отбирали мы сами. Мы сами хотели еще какой-то сорт, чтобы был у нас не один сорт, а несколько сортов. Uh -huh. Вот что мы не делали. Сын меня ну, в этом отношении закончил аспирантуру. Ну, то есть и базовое образование, и очень большая практика. Mm -hmm. И какие мы отборы не делали, но через 3-5-6 лет все это возвращалось на круги своя, еще плюс с mm -hmm. Вот в чем проблема. И таких сортов сейчас в России в каждом регионе есть ну, раздвинуло. Любаша с, с каким-то своим названием. Поняв, так, я, да, я бачив, це в відео розказувалися, що видають е, ну, худші версії, любачі. Ну, як Я не знаю, як правильно сказати. Е, ну, в общем, і реєструють під е, новими іменами. Що це, по суті, являється той же самий сорт. Так ну, тільки що ми ведемо роботу по очистці, по доробоці. Mm -hmm. А люди цю роботу не Угу. Проходит тот, если взять, даже если у меня кто-то купил сорт Любаша и не делал правильные э, работы в отношении сорта, то есть эти, все виды прочисток, доборов и так далее и тому подобное, через 7-8 лет этот сорт перерождается. Причем он перерождается не в лучшую сторону, а как всегда в худшую сторону. Mm -hmm. Это в... любое, картошка, курячки, подсолнух все, что имеется, не имеет гибридной формы, все перерастает ну, в сортовое растение. Uh -huh. Оно все перерастает в другой, ну как измененный вид. В измененный вид скажем. Поэтому надо вести вот это вот репродукцию, но не деление. Деление это одно, а репродукция это совершенно другое. Uh -huh. Понял. Ну Хорошо, спасибо вам велике за те, что сколько часу уделили. Обязательно це і напишу, обязательно у вас будем купувати. Е, И ну, я буду показувати на ютубі, тому ну, потому що, ну канал я, если вдруг інтересно, то я закину там е, ссылку, там гляну. Ну, у вас не... немає времени, я понимаю. То, ну, просто не, це як... не то, что немає времени. Я же столько вот этого. Ну, Преследуют какие-то свои цели, что я просто, чтобы не расстраиваться, не нервничать, я сказал, что это вот этого всего. Потому что столько информации идет глупой, просто не надо совершенно ненужной. Ну, и от нее, я даже не знаю, как от нее избавиться. Вот последний был семинар, который проходил, не семинар, а конференция была на основе ассоциации, так сказать, ассоциация uh -huh. проводил. Там присутствовали обратно Паращенко, присутствовал Сорока, присутствовал, еще несколько человек, вот этих шахраев именно, шахраи, uh -huh. которые ведут себя как хотят, потому что ну, им пока все позволено, все дозволено. И методов борьбы с ними нет. Вот просто нет. Приходится, я говорю, наша семья последние 10 лет делает это только одно, что защищает имя Любаши. Но до войны нам это было делать, ну как, намного легче, потому что все знали, где мы живем. Мы не пользовались там, нам не надо были огромные, скажем так, площадя, нам не надо были огромные продажи. Мы работали в одном, скажем так, вот объеме. У нас было в районе. 15 гектар земли под чесноком. Это все было распределено в репродукциям, то есть это было выведено на идеальное качество. И нам не надо было что-то доказывать там. Uh -huh. Всего лишь на все. А, ну, наша работа ушла наше поле на четвертый день начала войны было заменовано. Uh -huh. Поэтому ну, вот нам обратно надо время для того, чтобы все это восстановить. Это одно, а во-вторых, понимаете, у нас все арендовано. У нас ничего своего нет абсолютно. Uh -huh. У нас чужое, чужое жилье, чужая кровать, чужая ложка. юбка. Говорят, у нас все остальное. Понял. Поэтому нам надо время. Но, как показывает практика, да, все равно вас решить, потому что все вторые опережают. Угу. Ладно, пропастьте, потому что уже кто-то... Да, это я понимаю. Все, спасибо вам, до свидания.